Всем привет! Renault Laguna 2, 2007 год, пластиковые крылья, LTE диски. Так, здесь в общем у нас какая неисправность, стук был конкретный в подвеске. Вот. Сняв колесо, осмотрев всю подвеску, понятно стало, что у нас пришли в негодность рулевые наконечники. Сами тяги конкретно рабочие, живые, вот они даже вниз не падают, прям так тяжело вращаются, в отличном состоянии. Пыльники тоже в хорошем состоянии, все. Стойки стабилизатора проверил на обоих сторонах. В принципе, здесь все путем. Но единственное, что зазор, конечно, у нас в наконечниках рулевых. Оттуда же и стук идет. Так, ну тормозные колодки тоже на полпути. Тормозные диски не задраны, все нормально здесь. Пыльники, шрусы, все в порядке. В общем, будет производиться замена. Так, снял я с обоих сторон. Сейчас покажу, что у нас есть. Вот у нас наконечники. В этом люфт. Все, он болтается весь как этот. Это у нас получается Flanor. Сейчас такого по каталогу уже не продается с таким кодом. Не пробивается. Один стоял Flanor, это у нас стоял на правой стороне, и вот левая сторона. Левая сторона Swag. Swag, вот он. То же самое, болтается все уже. Вот откуда был стук. В общем, буду их менять. Сейчас закажу 2 штуки. Как придут, покажу, что заказал, что почем и как установил. Тут ничего сложного нету. Все запчасти пришли, а именно рулевые наконечники левый и правый. Вот у них артикулы по фагу. Вот 840 08 80 10, а здесь 840 08 79 10. Единственное, что, конечно, странно, что коробки разного размера. Но тяги все одинаковые, комплектация одинаковая. Это заглушечка, транспортировочная бумажка, антикоррозийная бумага. Ну, впитывает вся воду, как силикагель. Ну и комплектики болтиков. Вот так здесь выбито фак. И где-то номерок еще здесь пишется. Вот номер внутри. Это у нас левая и правая. Все. Установлю. Единственное, что посмотрел замеры длину по сравнению со старыми. Эти два одинаковых. Так вот, по сравнению со старыми, этот на 1,5 миллиметра подлиннее. Поэтому я ее на один оборот прикручу побольше, чтобы более-менее пока было, но все равно на развал потом надо будет ехать. Схождение, точнее говоря. Вот. Так, устанавливаем. Итак, заменил правую и левую сторону. Вот. Тут у нас ничего сложного нету. Это вообще легко вышел у нас наконечник с этого места. Один раз молоточком стукнул, старый вышел. Значит, здесь гайка у нас на 16, головка. Здесь у нас 22 ключ. Все, в принципе, все стоит, все крепко. Теперь у нас не будет этих стуков. Потому что невозможно уже было ездить такими стуками. Дальше, что еще хотел сказать. В общем, фаговские по 1350 мне обошлись. На две стороны, значит, 2700. 2 штуки. Оригинальные 2800 за одну штуку идут. А здесь, грубо говоря, за 2 получается. Ну, фаговские. Есть еще Китай, там начинает 500 рублей за штуку. Ну, конечно, Китай нежелательно все-таки было бы ставить. Вот. Так что все, сейчас установлю колесико обратно и будем наслаждаться без стуком. Хорошей ездой. Да, что хотел еще заметить дальше. Все-таки, как бы, не хайли французов. Кому-то нравится, кому-то нет. Но одно надо отдать должное, что кузова у них отличные. Очень долго ходит. 7-го года машина. Пороги оригинальные. В оригинальном вот этим герметики. Тут, правда, эдиция грязная. Вот здесь кое-где может сходить. Вот местами вот такая защита вот эта. Но там оцинковка под ней.
А в целом вот пороги. 7-й год. Домкратится все отлично. Вот. Нижний бордюрчик весь все целое полностью. Вот. У них технологии пластиковые. Крылья. Вот, допустим, здесь пластиковые крылья. Крылья применяются. На Peugeot он 807 и передние пластиковые два крыла, и задние два крыла пластиковые, хлопушка. То есть у них с кузовами очень хорошо у французов. Ну это так. Справочка от Ля. Все. Всем удачи в ремонтах.